не разбирается, наверное, в машинах людина. Да так? я даже не напрягаюсь. Ну, это человека мнение. Ну, не есть. Пришел какой-то Беха 20 какого-то года. Да, ну, то то, а это, а то что-то поломается. А когда-то на подъемник с одним поехал. Молодой парень. вы заехали, тут попробовал, все целое. А он спрашивает у мастера, а сколько, если я все буду менять, что я вот это все буду меня сколько будет стоять. Я говорю, парень, ты что уже, тебе лишние груши? ты купляешь машину, и если хочешь, возьми трухлять, возьми кузов, а потом уже меняй, доставляй, собирай машину. Такое можно, раньше делали. Конструктор. Да, если ты конструктор, бери конструктор. А мы покупаем автомобиль, и мы предлагаем. Мы предлагаем такой автомобиль, что делать вообще не ну. Я не подведу до такой машины, если человек недобросовестный, залил присадку, все остальное. Присадку я определяю, я беру щуп, если там такой, как леп масло не капает, значит там присадка сильнейшая. Берут дорогую присадку за 500 гривен, проезжает 120 километров, мотор новый, потом человек только заменил и такой я встречал. Но сейчас практически у нас на базаре такого нету.